Здравствуйте, друзья! С вами Лара Володина. Нам поступает много вопросов. Пишут как друзья, так и недруги. Где прилетевшие собаки? Сегодня мы покажем несколько больших передержек. По прилету почти все сначала отсыпаются, отъедаются, привыкают к новой жизни. Постепенно страх уходит. Собаки видят других веселых, играющих сородичей и начинают успокаиваться, учатся новой жизни, новому поведению. Каждый хвостик проходит фотосессию. Для этого приглашаем фотографа. Пиаром занимаются отдельные наши замечательные пиарщики. Это главная цель – найти семью. Передержка – это временное жилье. Да, наши хвостики, наши спасеныши уезжают в семьи и по России, и в страны Европы. Со всеми усыновителями мы поддерживаем связь. Мало ли, какие ситуации могут возникнуть в семье. Мы всегда готовы забрать нашего хвостика, если что-то случилось в жизни. Всякое бывает. Наши спасеныши много гуляют, очень много. Бегают, играют, иногда дерутся. Поэтому всегда под присмотром. У каждого свой характер. Бывают и конфликты. Собаки не предоставлены сами по себе. С ними всегда находится хозяйка передержки. Хозяева передержек – опытные люди. Мы сотрудничаем несколько лет. И должна сказать, что я очень благодарна им всем за добросовестное отношение к спасенным якутятам. Прилетает изможденный, измученный холодом, голодом и безумным страхом бездомыш, а через месяц его не узнать. Сытый, веселый песик. На примере Лонда вы можете убедиться, как меняется собака. Помните раненого, умирающего на помойке пса? От сильного удара вытекал глаз, на ноге тоже гноилась рана. Спасли его в последний момент. Самолет, клиника. Ага. Ты чего? Ты чего? Ну что? Да не буду больно, честно. Ну правда. Чего ты? Ты моя красавица. Такой добрята. Было вот капитально. Так, ну-ка я посмотрю. Все, покажи. Ну покажи глазик. Вот глазик как у нас. Ну подожди. Ой, как целуется, я не могу. Ага, все хорошо. А лапка? Ой, и все заросло. Все. Ты зажил. У тебя все прошло. Ты молодец. И вот он, наш красавец, радуется жизни. Надеемся, что и Лонду найдется прекрасная семья. Он чудесный ребенок. Конечно же, это ежедневный труд. Без выходных, без праздников, без отпуска. Ежедневно решаются разные задачи. Приучение к поводку, вопросы здоровья, стерилизации и необходимых добавочных прививок. Каждый день куча разных забот. Поэтому передержки у нас платные, друзья. Никак по-другому. Сейчас такая ситуация, что все передержки переполнены. Всем пришлось уплотняться, делать дополнительные места. Прилетает больше, чем уезжает в семьи. Сейчас такая ситуация, что все передержки переполнены. Всем пришлось уплотняться, делать дополнительные места.
комнаты реконструировать. В тесноте да не в обиде, но места эти быть должны. И вот мы смогли еще уплотниться, что расширили количество мест. Работа, ремонт длились вот эти последние 2 недели. Весь январь мы не разбирались, брать или не брать, днем или ночью, хватали всех подряд, потому что бойня с Нового года не останавливается по сей день. Старый или молодой, щенок или взрослый, большая или мелкая, забирали с улиц, спасая от мучительной смерти всех, кто попадал на глаза волонтерам. Передержки в Якутске тоже забиты, и они тоже платные, друзья. Как вы понимаете, за один только январь в срочном порядке было вывезено дополнительно к имеющимся у меня кураторским собакам порядка еще 50 собак. И это немалые расходы. Кто-то из них прошел стационар, были оплачены расходы по их лечению. Расходы не разовые, а ежемесячные в последующем. И я очень надеюсь, что вы не бросите этих спасенышей, чудом уцелевших во время этой войны, уцелевших в этом аду. И мы продолжим с вами спасать и содержать до их пристройства. Дополнительно из бывших спасенышей с передержек также уехали в семьи 11 хвостиков. То есть работа ведется очень активно, не покладая рук. И встречаем, спасаем, и пристраиваем, развозим. Друзья, помогайте нам. Нам очень нужна ваша помощь. У нас очень активно идет спасение. На сегодняшний день в стационаре лежат 2. Остальных уже выписали и развезли по передержкам. А в стационаре остается Евсей. Его лечат от вен-саркомы. Успешно проходит лечение. Еженедельные капельницы вполне помогают. Также в стационаре находится наш малыш, недавно прилетевший. У него оказался положительный парвовирус. Его тоже лечат. Тоже надеюсь, что выздоровеет, пойдет на поправку. Спасения в больших количествах происходили благодаря вашей помощи, друзья. Но закончились праздники, которых у нас у всех отобрали. Закончился безумный январь. Боль притупляется. Люди устают страдать. Силы иссякли. И я уже начала испытывать нехватку финансов. При таком количестве спасенышей денег требуется гораздо больше. Прошу вас, друзья, мы с вами спасли очень много жизней. Сейчас надо вывозить их. Много вывезено, но еще столько же остается там, на передержках, в платных. Помогайте вывести их, вылечить кого требуется, дать другую жизнь, искать им дом. От всего сердца я благодарю всех, кто с нами, кто не только переживает, но и участвует в спасении этих удивительных созданий, удивительно красивых, удивительно добрых и преданных людям хвостиков.
Друзья, спасая их, мы оплачиваем не только дорогу, перелеты, доставку, корм, не только вызволить их из плена. Наша задача, основные расходы предстоят впереди, чтобы они были здоровы, сыты, не болели, чтобы они чувствовали и выглядели себя так, как на наших передержках. Нам нужна ваша поддержка на постоянной основе. Человек, помогающий регулярно, называем его фин-куратор, или в целом якутским помогаем, или конкретной понравившейся собачке. Сообщите, напишите нам, кто готов на постоянной основе до пристройства помогать нашим бездомышам, вызволенным из такого ужасного, жуткого региона, практически с войны. Вот так вот мы моем. Вот в данный момент вот так вот моем мы переноски. Вот еще на очереди сколько. Вот еще сколько на очереди. Вот сколько уже помыли, упаковали. Вот еще сколько. Вот это все помытые сушатся на диване. Вот тоже залатанные. Вот этим всем занимаемся. Все в чистом виде отправляем в Якутск. Друзья, ко мне обратились за помощью спасти вот этих 3 щенков из Нальчика. Обратилась волонтер. Но нет у меня ни ресурсов, ни лишних передержек и средств на спасение еще и этих бедолаг, гонимых отовсюду. Местный волонтер одела им только ошейнички, но негде ей спрятать их, убьют же. Очень тянутся к людям и даже видим, как от усталости падают мордашкой в землю. И нет нигде им покоя, везде их прогоняют. Если спасать, друзья, то оперативно. А лучше, если найдутся добрые руки, и привести сразу в семью. Может, кому-то приглянется кто-то из щенков. Посмотрите, пожалуйста, какие же они чудесные.